В день города было весело и шумно не только на основной площадке. Атмосфера праздника царила в каждом поселке городского округа. Весь день жителей развлекали творческие коллективы и артисты. Как все прошло в Краскове, расскажет наш корреспондент. Набережная Большого Красковского карьера. Несмотря на поздний вечер, расходиться никто не собирается. Со сцены звучат популярные хиты в исполнении группы «Мохито». А между выступлениями артистов жителей поселка поздравил глава городского округа Люберцы Владимир Волков. Красково, как часть городского округа, всегда вносило очень серьезный вклад. Красковчане всегда были энтузиастами, всегда работали крупные предприятия, трудовые коллективы. И мы всегда будем об этом помнить. Но жизнь идет вперед, мы развиваемся. И в этом месте на следующий год справа от нас тот парк, о котором мы давно все ждали и мечтали, парк Победы, будет реализован. День города объединил жителей всего поселка Краскова. На одной площадке весело проводили время люди разных возрастов. Отпраздновать юбилей красковчане пришли целыми семьями. Мы поздравляем Люберцы с 400 с юбилеем и желаем ему дальнейшего процветания. Дорогие наши Люберцы, поздравляем с праздником процветания, развития новых парков, дорог. Мы очень любим, поздравляем с днем города. И очень ждем парк Красково наш, обещанный. Затем внимание людей было приковано к небу. По традиции, ярким завершением дня города стал красочный салют. Луиза Егазарян, Сергей Гвоздев, телеканал ЛРТ.